все пломбы вот целые. Вот, все. Ну, вот эта коробка сверху помятая. Здесь ярлычок наверх не ставит, но она уже помятая, видно визуально. Вот. Если отойти, да, видно. так вот видно визуально, что она помятая. Все. Начинаем вскрывать. Большая рамочка. Угу. Она целая, ручки. Это у вот нас само. идет защита нержавеющая. Точнее, не защита, это сам короб. Ну, вроде целое все. Защитные пленки. Вот есть царапины небольшие, но это только на защитной пленке. Потом, когда ее снимем, будет видно. Так, она у нас крепится, да, на болты. Отлично. Крепится на болты. Вот такая вот штука. Много креплений. Вот вторая часть. И болты сами. Значит, это защита для жаровни, тоже из нержавейки, тоже в защитной пленке. Фурнитура и инструкция. Инструкцию. Положи это вот туда. Кстати, на этот камин. Это что? Это, наверное, чтобы, видения. смотри, это Вот он, модерн эксклюзив. Так, это у нас получается этот. при помощи... Нет, дымовой уплотнитель. Ага. Это у нас шнур такой дымовой, наклеивается на бетон. Вот этот. Есть вот здесь инструкция, как его клеить. Вот. За камину необходимо произвести термозакаление. Для этого разжигаем камин, нагреваем окрашенные элементы до 200 градусов и выдерживаем при такой температуре 1-1,5 часа. Давление покрытия на прогретой поверхности здесь это правильной термозакалки. Это уже само барбекю. Это плита такая, видишь? Нет, это не само барбекю. Это у нас днище. Дно? Да. Папа. О, вот это гранитная плитка. Красивая, блестящая. Смотрим без дефекта. О, какая. Без дефекта. Она такая красивая и Красивая, гладкая. да, хорошая. Так, положите мне какую-нибудь коробку, я пока плиту положу. Ой. А, Ой, где снег? нет, это не снег. Так, дальше. Значит, это у нас будет полка. То есть 31. вот эти По 15,5 сантиметров на доске. пазы, они только по бокам, а снизу нет. Она просто вот так стоит. Можешь подержать рулеточку? Или не надо, я сам. С одной стороны пазы и с другой стороны. Вот большая тяжелая плита. Тут вот надевается она на такие отверстия. Плита, наверное, килограмм 100-120. Вот это мы установили сами. Низ, бока, полочку.
собирается очень быстро. Самое тяжелое это вот этот. Что делать? На меня чуть-чуть накрыть. Вот так вот. Выровнять. Выровнять, чтобы она, видишь, она вот чуть-чуть клонится. Ой-ой-ой. Так придерживай просто. Иди на меня. Тащи, тащи. Чуть-чуть. Все, вот Мила, теперь нам надо поднять и аккуратно поставить в пазы. Вот пазы, вот дырочки. Все, мы просто поднимаем вот так вот. Если сможешь только. И аккуратно ставим. Это вот это последнее, что нам нужно сделать. Сможем? Давай. Ты бери за край. 2, 3. Можешь? Ой, у тебя сейчас упадет. Я смотрю, где пас. Так, чуть-чуть на меня, чуть-чуть. На меня чуть-чуть еще. Не вижу база. Не вижу. У тебя вошло? Да. А в тот? Я смотрю. Все. Блин, какая ты у меня умничка. Я знала, что справилась. Все, Всё поставили. С тобой всё Так, хорошо, это мы Мила? на таких, да, все хорошо. Ну я пояс одела, все хорошо. На таких бревнышках. Отсюда мы поставили на бревнышки и по бревнышкам подняли. Вот эту штуковину. Да, вот эту плиту большую, да. Ага. Свой грузчик нам не нужен. Все, и оно И еще вошло. Крепкое, да? Не шатается. Ну, у нас чуть-чуть меньше шатается, но это ерунда. Ну да. Получилось на полку. Отлично. Хорошая полочка. Нет, никуда она не денется. Ну, в смысле, чтобы кто-то, я ж не буду, надеюсь, что никто не будет на ней скакать, да, Саша? Да. Какие мы молодцы с А папой. Соня вот будет на ней скакать. И грузчик нам никакой не нужен. Ага. Погрузчик. Все вообще не шатается ничего. Ага. Ну как тебе? А я знала, что ты прикольная. Отлично. Быстро так собирается вообще, очень быстро. Вот это мы наклеили уплотнительный шнур. Вот сюда идут болты. Это вот куда стала плита боковая, а вот сюда вот болты будут вкручивать. Да, да. Не, коробки не надо, только пластик. Все пластиковые штучки складывают в пакет, ладно? Вот все
маленькие, большие, большой пластик. Ну, он чуть-чуть качается, но я знаю, что я прокладочки вот эти всякие перекладываю. Качается, да? Ну, чуть-чуть, да. Ну, она нет. В смысле, если его сильно раскачать, то вот так вот. А если так, то он не качается. Так, а это что? Так, это защитная пластина. Теперь надо раскладку сделать. Вот этой штуки. Как это называется? Шахматная фикировка. Все, установили барбекю. Крышка на болтах, стеночки. Здесь еще есть вот такая защита. Внутри вот так вот выглядит, смотрится. Столешница очень красивая. Все, сейчас мы вниз сложим дрова и можем жарить мясо. Да, дым отлично выходит, глянь. Прям к соседям. Таким вот образом там горит костерчик и выходит дым. Делать. Ну, дым, получается, идет и отсюда. Видишь? Вот отсюда. Он И чуть-чуть оттуда отсюда идет дым. Он сразу выходит, он не задерживается. Засеки, пожалуйста, это. 1,5 часа нужно прогреть его, да? Да. А зачем? Ну, это закалка будет. Первая закалка, вот, когда все закаляется уже. И потом уже можно будет хоть там, на сколько его времени разжигать. А первая закалка должна быть вот такая вот хорошая. Высота его где-то 1,80 м, 1,80 м. 1,80 м ровно, да. Да, очень удобный, классный камин, красивый. Мы его собрали очень быстро. Считай, за час мы его собрали. Потому что аккуратно и медленно. Складывается как конструктор. Ну, дым идет, да, вот из этой штучки, но он идет, смотри, большой дым. Он пойдет прям к нам в окна, если там будут открыты окна. Вот такой у нас барбекю. Вот так вот выглядит инструкция. Да, Сонечка, дай покажем. Все, как мы собирали. Подожди, не трогай. Инструкция на русском языке. Тихо. Инструкция на русском языке. Гарантийные обязательства. Так. Схема сборки опять. Гарантийный талон. Так, здесь вот запрещается в закрытых помещениях бензин и ничего. Так. Это то, что запрещается делать. И все. Это уже на украинском языке. Вот, здесь непосредственно перед выходом.
Вот туда ставишь руку, вот на вес, видишь где? Да. Уже нет высоты, там уже холодно. Холодно, а жар только Да. вот тут вот, И да? сам вот это, оно вот можно прикасаться, оно тепленько становится. Вот, прикасайся. О, да, теплая Тёпленько, и вот очень. здесь тёпленько. Вот тут Да, тёпленько. по бокам теплая. Здесь уже все холодно. Так, вчера уже стемнело. И покажу, как он выглядит днем. Тут мы жарили. Можно даже не убирать, ничего не разлетается. Или можно убрать совочком. На некоторых написано, что есть изольник, но у нас его нету. И он, в принципе, и не нужен. Вот так вот все выглядит. Очень удобная столешница. Сюда ставить посуду. Вот так выглядит он сзади. Мы его поставили вот так вот на верандочке. Сначала хотели на улице, на бетонной поверхности, которую нужно было делать, но решили под навесом и не пожалели. Очень удобно. Вот так вот он здесь стоит под навесом. То есть в любое время и под дождем, вот сейчас шел дождь, и под снегом. Замечательное барбекю, мы очень довольны. Все как было скреплено, стяжечка. Мы довольны. Пользуемся, не нарадуемся. Жарили уже и мясо, и сосиски, и крылышки. Всем пока-пока. У кого какие вопросы, задавайте, пишите, с радостью ответим. Всем пока-пока.